дополнительного образования Центра досуга Охта Красногвардейского района, руководитель Ипкин Александр Геннадьевич. Отрывок из спектакля по Чарльзу Диккенсу «5 строф о Рождестве». Итак, на сцене семейный театр, Красногвардейский район. Прощение, милосердие, когда люди словно по молчаливому согласию открывают друг другу сердца. И хотя вы правы, дядюшка, в эти дни у меня еще ни разу не прибавилась монетка в кармане. Я верю, что Рождество приносит и будет приносить добро. Да здравствует Рождество! Браво! Эй вы, а вы что, бензову? Отправьтесь справлять свои связи куда-нибудь в другое место. Дядюшка, будет вам гнется. Наведайтесь лучше к нам завтра и отобедайте у нас. Я скорее наведаюсь. Сынуль. Да? Честь имени. Дядюшка, я ведь от вас ничего не прошу. Мне от вас ничего не надо.
Почему бы нам просто не быть друзьями? Честь имею. Никак не пойму, за что он мне сердится. До свидания. И все же я сделал эту попытку сближения с вами только ради праздника. И своего праздничного настроения не изменю. Итак, веселого Рождества. До свидания. И счастливого Нового года. До свидания. Счастливого Рождества, мистер. С Рождеством. Тут еще один. Умалишенный. Жалкий писец с жалованием. 15 шиллингов. Сюда же толкует про веселость. Позвольте, мистер Скрудж, подбросить немного рубля в камин. Там огонь совсем уж погас. Если вас у меня так холодно, то потом придется вам переместиться в другое место. Иногда в такие минуты мне кажется, что на улице гораздо теплее, чем рядом с этим человеком. Он всегда холоден, замкнут, одинок. Чем вы занимаетесь, Крэтчет? Скрудж и Марли, если не ошибаюсь. Мистер Марли умер 7 лет тому назад. Ровно за честь. Значит, я имею честь беседовать с мистером Скруджем. Мы решили провести сбор денег в пользу бедных, чтобы купить им некую толику еды, питья и теплой одежды. Какую сумму разрешите записать на ваш счет? Никакой. О, вы хотите жертвовать, не открывать свои деньги. Я хочу, чтобы меня оставили в покое. Я кладу деньги в благотворительные учреждения для бедняков. И это обходится мне весьма и весьма ничего. И все желающие будут обратиться к мне. Они все это могут, а и не захотят, скорее умрут. А может быть, и почему? Это позволит сократить издержки населения. До свидания. До свидания. Крэтчет, отправляйтесь-ка домой. А я здесь все сам закрою. Если, конечно, это удобно, сэр. Неудобно, но я знаю, что вы решили. Идите, идите. Конечно, обязательно. Веселые святки. Вздор и чепуха. В таком случае, и кем вы были? Жизни. Я был
Нет. Почему же ты не веришь своим ушам и глазам? Это потому что любая мелочь может отвратить. Вот, например, может быть, я сегодня съел что-нибудь не то, и вы явились не из царства Лукава, а из Тупинки. Почему я знаю? Веришь ли тебе в меня или нет? Верю. Но зачем вы, духи, блуждаете по земле, и зачем ты ко мне пришел? Душа, заключенная в каждом человеке, должна общаться с людьми и соучаствовать в их судьбе. Кто не сделал этого при жизни, обречен мучиться после смерти. Вот и я ношу цель, которую сковал себе при жизни сам. А может быть, ты хочешь узнать? Привет. Длину цепи, которую таскаешь сам. Джейк, Марли, старина, может быть, поговорим о чем-нибудь другом? Время истекает. Не влюб. У тебя еще не все потеряно. Эй, Везение, тебя посетят еще 3 духа. И ты хочешь сказать, что в этом моя надежда? Да. А ты? А со мной тебе не суждено больше встретиться. Ну хорошо, запомни все, что случилось этой ночью. Прощай. Кто вы? И каких это прошлых? Очень прошлых? А что привело вас ко